Точно неизвестно, кто был зачинщиком тех давних событий. Но зато известно, что из-за этого конфликта не дошел разгон на два государства. Константин убежденным язычником мыслил вполне прагматически. И в 325 году от Рождества Христова он решил ввести прямые единую религию. Христианство набирало мощь, хотел уберечь империю от распада. А чтобы укрепить новые христианские устои, Константин созвал знаменитый съезд, известный ныне как Никейский собор. На этом соборе представители множества религий христианства решали многочисленные
5 штук записано. Мгм. Это что? Ладно, можем здесь выпить. Как пишешь, посадишь.